Всех приветствую на своем канале по вязанию. Меня зовут Лена. Сегодня я подготовила для вас джемпер вот из такой вот пушистенькой пряжи. У меня, по-моему, на канале еще не было готового изделия, помимо аппликации из этой пряжи. Я сразу покажу, что это. Это Alize Softy Plus. Знаете, когда я ее покупала, я вообще хотела из нее сначала связать комбезик, но потом почему-то решила связать джемпер. Давайте я скажу, какая еще сюда пряжа входит. Это Alize Midi. Она идет на рукавчике и на резиночке, как вы видите. Чем еще можно ее заменить? Так, Alize Midi это... Этикетка порвалась. Так, 170 метров на 100 грамм. В Alize Softy это 120 метров на 100 грамм. Вязала я спицами номер 5 абсолютно весь джемпер. То есть спицы нигде я не меняла. На что можно еще заменить эту пряжу? Смотрите. Это Alize Superlana Classic в 2 нити. В ней 280 метров на 100 грамм. То есть если мы сложим еще одну нить, у нас получится 140 метров на 100 грамм. Также можно заменить Alize Fine. В ней, по-моему, 390 метров, но также связать в 2 нити. То есть по плотности она подойдет. Потому что, знаете, вот я Alize Midi связала. В принципе, эффект вот этого зауживания, он присутствует. Хотя при резинке, видите, она достаточно растянута в соотношении к этой пряже. То есть в Alize Midi примерно 15 петелек в ширину на 100 грамм, а вот в этой пряже выходит 13 петелек в ширину, ой, извините, на 100 грамм, на 10 сантиметров. То есть чуть-чуть вот эта пряжа поуже, но на манжеты, на резинку, на горловину она очень хорошо подходит. Когда мы будем вязать вот этой ниточкой, она будет чуть, знаете, такая порастянутее, то есть заужать так сильно не будет. Также можно применять полностью спицы номер 5. Вот, давайте, значит, я расскажу, на какой возраст я его вязала и как. Код цвета, знаете, код цвета совсем вам забыла сказать. Вот у Softy это 115. Очень красивый такой цвет, нежно-бежевый. Мне очень он понравился. Дочери, кстати, тоже у меня уже этот свитер отжимают вовсю, но ей он впритык. То есть запаса там нет. А Alize Midi 652 код. Тоже очень красивый цвет. Мне показалось, в паре они очень симпатично смотрятся. Вот. Про дочку скажу. Начала, раз уже говорить, ей 9 лет, у нас рост около 1,40 м, почти, прям вот чуть-чуть нам еще. И нам он, этот джемпер, прям тютелька в тютельку, вот носить прям только сейчас. Поэтому я и пишу, что возраст это все-таки 7-8 лет. В 7, конечно, он будет чуть-чуть с запасиком, и в 8 уже такое комфортное ношение. Ну, я думаю, если с 7 лет начать, можно и подольше проносить его. Но, опять же, повторюсь, дети у нас у всех разные. Просто ориентируйтесь. Вот длина джемпера у меня, сейчас сразу скажу вам по длине. От начала вот обвязки горловины и до конца идет у меня 47 сантиметров. По ширине он у меня примерно 38,5-39 сантиметров. То есть достаточно такой вот свободный джемпер. И длина рукава у меня 36 сантиметров плюс 3 сантиметра резиночка. То есть 39 сантиметров примерно рукавчик от проймы. Джемпер я вязала полностью без швов, с прямой проймой, то есть здесь никаких регланов нет. Мастер-класс очень быстрый, связала я его буквально за 2,5 дня. Вяжется он замечательно, сейчас скажу. На спицах номер 5 у меня плотность 13 петелек на 23,5 ряда. Вот вес изделия не написала, потому что не подсчитала еще. Вот по весу изделия, сейчас скажу, у меня ушло сюда чуть больше 3 мотков. Вот 310 грамм, буквально 10 граммулечек мне не хватило на рукав, чтобы 3 мотка извязать. Вот, ну, думаю, если, например, у вас 3 мотка впритык, где-то можно тут сэкономить пару рядочков,
здесь убрать пару рядочков, и тогда у вас все замечательно получится. И в 3 мотка вы можете уместиться. Вот на манжеты я написала 30 грамм, но это ориентировочно. Если честно, мне кажется, здесь даже меньше этой пряжи ушло. Но если вы будете вязать суперланы вот этой классик, то 30 грамм это, я думаю, оптимально вам хватит и на манжеты, и на горловину. Ну, конечно, не на длинную, не с отворотом. Итак, давайте я вам покажу вот свои записи. Может, вы сделаете скриншот, если вы, конечно, тут разберетесь. Вот. Все описание хода работы я оставляю под видео, чтобы не потеряться, не запутаться нигде. То есть и вам в помощь, где какие убавочки, где какие прибавочки. Сделать, сколько петелек мы где набрали. То есть набираю я по кругу, вяжу резиночку, перехожу на пушистенькую пряжу, вяжу до проймы. На пройму убираю по 4 петельки с каждой стороны, вяжу прямую спинку, то есть петельки я оставляю открытыми, чтобы соединить крючком. Вот, кстати, крючком, смотрите, как замечательно получается. Шов получается вообще как будто незаметный. За счет, наверное, вот этой мягкости, вот этого шва вообще не ощущается. Хотя при соединении крючком достаточно такой рубчик получается из петелек, но его вообще здесь незаметно. Вот. Затем, после того, как я связала спинку, оставила все петли открытыми, там нет углубления под горловину, что еще больше упрощает нам работу, и перехожу на спинку. Вяжу спинку до убавочек. Здесь у меня, по-моему, 6 сантиметров углубление само идет. Вяжу горловину, потом, соответственно, ее обрабатываю вот такой вот горловиной, вот с резиночкой. Закрываю я эластичным способом, несмотря на то, что голова, в принципе, может и так пройти. Но мне очень нравится этот эластичный способ. Он не только упрощает, как сказать, натягивание джемпера, но и замечательно держит резиночку, то есть ее сужает, и она не разъезжается. Можно также закрыть петельки иголочкой, если вы умеете. Я шить не люблю, поэтому я иголку использую минимально, там, где ее можно использовать. Затем мы набираем рукавчики от проймы. Смотрите, как замечательно получается в пушистой пряже это все делать. Вообще ничего не заметно, даже если у нас будут где-то косячки, где-то мы что-то не сделаем. Вот. Поэтому с этой пряжей работать мне очень понравилось. Прям я в восторге от нее. Вот. И что еще, знаете, такой сложный момент, не видно рядов совершенно. То есть подсчитать ряды очень сложно. Для этого я использую счетчик вязания. Сейчас я вам покажу, как он выглядит. Вот такой вот у меня замечательный, красивый счетчик с петельками. То есть по мере того, какой ряд я провязала, я набрасываю колечко. Десятки я отмеряю вот этим дополнительным маркировочком. Связала 70 рядов, потом перекинула на 8, 80 ряд пошел, и единички я перекидываю колечки. Вот, без него, сразу скажу, даже мне сложно вязать вот эту пряжу. Вот. Также можно, конечно, пользоваться и любыми другими счетчиками, которые есть у вас. Ну, я вот попробовала, если честно, я попробовала его первый раз, хотя у меня лежит, наверное, больше месяца. Вот. Что еще? Рукава мы вяжем от проймы, хорошо. Потом делаем убавочки. Убавочки у нас все будут идентичные. Я покажу, как делать, расскажу, в каких рядах. Также оставляю подсказки под видео. Еще, знаете, я все время думаю. Вот, наверное, сделаю сюда аппликацию. Даже пока не решила. Это будет джемпер для девочки, для мальчика. Может, такой более универсальный. Между животными пока тоже выбираю. Да и вообще. Думаю, не то оленя, не то зайца, не то еще кого-нибудь. Вот. А пока, если вам понравился этот джемперок, он достаточно прост, легок в исполнении. Мастер-класс состоит всего лишь из одной части. Обязательно попробуйте связать его вместе со мной. Ну все, наверное, я все рассказала. Давайте приступать. Работу я начинаю с вязания резиночки. Это будет Alize Midi. И в работе у меня будут участвовать спицы номер 5. На одну спицу я буду набирать 101 петельку.
самым обычным способом, не сильно затягивая ниточку. То есть в работе у нас будет участвовать 100 петелек, и одна сейчас нужна для замыкания в круг. После того, как мы набрали нужное количество петелек, я вот так вытягиваю леску, распределяю петельки, смотрю обязательно, чтобы они у меня нигде не переворачивались и не перекручивались. Петельку с левой спицы я снимаю и одеваю на нее петельку с правой спицы. Возвращаю назад, подтягиваю ниточки и начинаю вязать резиночку 1 на 1. Первый ряд мы провязываем полностью за переднюю стеночку. Чередуем лицевую и изнаночные петельки. После того, как я провязала первый ряд, я вешаю маркер и продолжаю вязать резиночку. Теперь у меня идет лицевая за переднюю, а изнаночная за задние стеночки. То есть я провязываю петельки так за правую стеночку. Именно так они у меня располагаются на спице. Вяжем резиночку на нужную нам высоту. У меня будет небольшая резинка, буквально 8 рядочков. После того, как я провязала резиночку на нужную нам высоту, в данном случае я провязала на 8 рядочков, это около 4 сантиметров, 3,5-4 сантиметра. Теперь, не меняя спицы, я ввожу пряжу Alize Softy Plus. Посмотрите, теперь я перехожу полностью на лицевую гладь. И первый ряд я провязываю. Там, где была лицевая, я вяжу петельку за переднюю стеночку. Там, где была изнаночная, я провязываю петельку за заднюю стеночку. И вот здесь вот ниточки чуть подзавяжите. Здесь можно даже не применять принцип кругового такого вязания при введении новой нити, так как вот эта, как сказать, лохматость, пушистость, она скроет у нас все недочеты и недостатки. После того, как мы провязали первый ряд, мы продолжаем вязать лицевую гладь, просто провязывая все петельки за переднюю стеночку. И таким образом мы вяжем до проймы. На пройму мы будем убирать некоторое количество петелек, но на этом моменте мы обязательно с вами встретимся. Я провязала джемпер на высоту 60 рядов, не довязала до конца 60 ряда, ровно 2 петельки. Вот видите, у меня висит вот такой вот счетчик для вязания, кстати, очень удобная вещь, чтобы считать петельки, когда очень сложно сделать это, и на полотне их почти не видно. Итак, смотрите, у нас по переду и по спинке ровно по 50 петелек. Теперь мы будем закрывать 2 петельки с конца детали, в данном случае спинки, и 2 петельки с начала переда, то есть с начала следующей детали. В общей сложности мы закроем 4 петли на пройму. Петельку снимаю, провязываю следующую и накидываю на нее предыдущую петлю. Первую петлю закрыла, вторую петлю закрыла. Далее 3 и 4. Так как у нас уйдет с вами по 4 петельки на проймы, у нас останется по 46 петелек. Значит, считая эту петельку, мы провязываем перед на 46 петелек. И снова встречаемся, чтобы закрыть петельки проймы. Мы провязали 46 петелек от переда. Теперь точно таким же образом закрываем 4 петли на пройму, то есть 2 петли с конца переда и 2 петельки с начала спинки. 1, 2, 3 и 4. Теперь пересчитайте петельки, у нас их должно остаться на спинке ровно 46.
После того, как мы убедились, что мы верно распределили перед и спинку по петелькам, я начинаю вязать отдельно петельки спинки. И для этого вот так вот после третьей петли я повешу маркерок, чтобы потом не спутаться по рядочкам. Провязываем. Это будет считаться у меня первый ряд от проймы. То есть ряд закрытия проймы — это первый ряд. После того, как мы довязали ряд до конца, в данном случае спинку, мы вот так вот поворачиваем вязание и вяжем второй ряд. Второй ряд, как вы видите, это изнаночные петельки, которые я буду провязывать за переднюю стеночку. То есть я перешла на поворотное вязание. В данном случае у меня будет теперь 2 кромочные, и между ними 44 петли. Вот изнаночной глади, по лицевой стороне это будут лицевые петельки. Изнаночные я теперь буду вязать за переднюю стеночку, а лицевые петли я буду вязать за переднюю стеночку. Ой, извините, за заднюю, я что-то сегодня оговариваюсь. То есть изнаночные вяжем за переднюю, лицевые за заднюю. Но опять же, все зависит от вашего способа вязания. Совсем забыла сказать, до убавления петелек на пройму по сантиметрам всего 29 сантиметров, из них 3,5 сантиметра это резиночка, и 25,5 сантиметров это сам вот этот вот пушистый джемпер. Вот. Проймы я буду вязать на высоту 42 ряда, это примерно 18 сантиметров. Петельки я закрывать не буду никакие, то есть ни плечевых скосов, ни у будущих петелек горловины. Буду затем набирать по открытым петелькам. И так как я буду соединять затем плечевые швы крючком, я буду оставлять достаточно длинную ниточку, но я к этому примерно оставляйте, знаете, сантиметров 60-70, чтобы уже наверняка хватило. Вот. То есть примерно нить должна быть в 4-5 раз больше, чем закрываемый участок петелек. Это при соединении, когда крючком. Можете, конечно, сшить петля в петлю, но сшить я не очень люблю, поэтому я предпочитаю крючок. Пока продолжаем вязать, еще раз повторю, на высоту 42 ряда. После того, как я провязала 42 ряда, я отрезала нить, как я вам говорила, достаточно длинную, на примерно сантиметров 60-70. Теперь мы переходим на вязание спинки. Спинку мы начинаем, перед мы начинаем вязать со второго ряда. То есть здесь мы просто вводим новую нить. И начинаем вязать. Также поставлю маркировочки с третьего ряда. И вязать мы уже будем на высоту 28 рядов. То есть мы также здесь продолжаем вязать изнаночные ряды изнаночными за переднюю стеночку, и с лицевой стороны лицевые у меня уже будут за заднюю стеночку. Затем с 29 ряда мы с вами начнем формировать горловину. По переду я провязала уже 28 петелек, и на оставшихся 14 рядочках мы с вами будем делать углубление для горловины. Для этого мы сначала убавим средние 8 петелек. Вяжем 19 лицевых, это вместе с кромочной. Провязали 19 петелек. И теперь средние 8 мы закрываем обычным способом. 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7 и 8. Пересчитайте эту сторону. Вместе с этой петелькой у нас должно остаться также 19 петелек. После того, как мы убедились, что все правильно закрыли, мы довязываем до конца 29 ряд, затем вяжем 30. Вот этой сторону мы теперь будем заканчивать отдельно. Это у нас получается правая сторона переда. И в 30 ряду не довязывайте последнюю кромочную. И встречаемся в 31 ряду. Я не довязала последнюю кромочную в 30 ряду. В 31 ряду мы закрываем 2 петельки. 1 и 2. Вяжем 31, затем 32 ряд. В 32 ряду мы также не провязываем последнюю кромочную. У меня начинается 33 ряд. Из этого ряда я 4 раза буду закрывать по одной петельке. Это 33, 35, 37 и 39 ряд. То есть, видите, последнюю кромочную я все время не буду провязывать и просто закрываю одну петлю. Так мы повторяем с вами 4 раза. Затем встречаемся с вами в 41 рядочке. Итак, 41 ряд. Теперь последнюю кромочную я провязала, так как больше убавочек у меня не будет. У меня останется плечевой шов на 13 петелек. И я довязываю 41 и 42 ряд. Ниточку с этой стороны, она у меня будет вот здесь со стороны горловины, я отрежу достаточно короткую, так как длинная нить с этой стороны на спинке у меня уже присутствует. И затем перейдем с вами на вязание левой стороны переда. Левую сторону мы начинаем вязать уже получается, с 30 ряда, как 29 мы уже провязали, когда убавляли средние 8 петелек. И смотрите, здесь я создам такое вот небольшое ухищрение. Под первую закрытую петлю я создам дополнительную петельку и в первом же ряду ее убавлю. То есть провяжу вот так вот вместе изнаночной петлей. Все, ниточку я подтяну и вяжу 30, затем вяжу 31 ряд и первую убавочку на 2 петли я сделаю только в 32 ряду, то есть по изнаночной стороне. И для этого в конце 31 ряда по лицевой стороне кромочную мы с вами также довязывать не будем, вот эту. У меня начинается 32 ряд, и по изнаночной стороне, смотрите, кромочная у меня не довязана, я убавляю 2 петельки. Теперь довязываю 32 ряд до конца, и далее по одной петле 4 раза мы также с вами начнем делать в 33 ряду, только в конце ряда. То есть сейчас начнем 33 ряд, не довязывайте последние 3 петли. Я дошла до конца 33 ряда. Вот так вот переворачиваю 2 предпоследних петельки, ой, извините, 2 последних петли и делаю убавочку. То есть кромочная и предпоследнюю петельку провязываю вместе. То я чуть-чуть перепутала с другими убавочками. Теперь вяжем 34 ряд, довязываем до конца. В 30 потом убавляем также в конце ряда в 35, 37 и 39 ряду. То есть абсолютно все то же самое делаем, что и по правой стороне переда. У нас в конце останется с вами 13 петелек плечевого шва. И мы затем довязываем с вами
как вы помните, у нас всего 42 ряда, то есть 41 и 42 ряд мы уже вяжем с вами без каких-либо убавочек. Я еще раз хочу показать. Вот так вот одну петельку переворачиваю, чтобы можно их было связать за переднюю стеночку вместе. Все. Вот с этой стороны я также оставлю ниточку подлиннее для соединения плечевых швов с помощью крючка. После того, как мы довязали перед и спинку изделия, смотрите, нам нужно вывернуть его наизнанку. Если вы так же, как и я, будете соединять плечевые швы с помощью крючка, также можно их соединить и петля в петлю способом. В общем, это также все на ваше усмотрение. Смотрите, плечевые швы у нас остались по 13 петелек, а на горловину у нас ушло 20 средних петелек. И, соответственно, у нас останется на спинке также 20 открытых петелек. Смотрите, как я соединять буду. Располагаю спицу с длинным кончиком нити позади. Сначала вот так вот снимаю петельку с крайней спицы и вывожу в нее петлю с дальней спицы. Вывела. Теперь создаю дополнительную петлю. И только после этого, смотрите, вхожу в петлю на ближней спице, затем в петлю на дальней спице. И все вот эти 3 петельки соединяю одной петлей. Забыла совсем сказать, крючок у меня номер 5, то есть точно такой же размер, как и мои спицы. Вы можете взять любой удобный для вас крючок, главное, чтобы петельки не были сильно затянутыми. Вот таким вот образом мы соединяем по 3 петли вместе. То есть петля на крючке, петля со спицы с ближней и петля с дальней спицы. Вот такая вот строчка у нас получается. После того, как мы соединили все петельки, все 13, выводим просто нить. Вот так вот у нас будет выглядеть шов. Переходим на следующую сторону. Обязательно кончики спиц перед этим у вас должны смотреть в сторону проймы. И начинаем также соединять и второе плечо абсолютно так же. То есть в петлю с ближней спицы протягиваем петельку с дальней спицы и создаем воздушную петлю. И только после этого начинаем соединять по 3 петли вместе. После того, как мы соединили плечевые швы, вот что у нас с вами получается по лицевой стороне. И теперь мы можем приступать либо к вязанию рукавов, либо к обвязке горловины. Это все на ваше усмотрение. Я, наверное, начну с обвязывания горловины. Для этого я также возьму пряжу Alize Midi, которой я вязала резиночку внизу нашего джемпера. Набор мы начинаем с левой стороны по переду. Спицы менять я не буду, это также спица номер 5. Значит, набирать мы будем поначалу, сначала входя в петлю самого джемпера, затем чуть ниже, чуть я в плечевой шов зашла. Вот у нас косичка кромочная, и вот мы сначала входим на петлю дальше, то есть в сам джемпер, и затем только набираю под косичкой.
снова в петлю самого джемпера под косичку. И так мы будем пока набирать до основных центральных убавок. Здесь у нас идут, как вы помните, убавочки по одной петельке. Раз, два, три, четыре, пять, 6. 12 петелек я набрала. Далее я набираю, смотрите, вот здесь будут 2 закрытых петли. Набираю под косички. Раз. Пропустила одну. Раз. 2. И, как вы помните, мы делали в дополнительную петлю. Это будет моя 3-я петля. Я, то есть, вхожу под нее. 3. То есть 15 петелек мы набрали до центральных 8 петелек. Затем набираем 8 центральных петелек, просто входя под косички. Я понимаю, что их не особо видно, но как-нибудь надо ухитриться. 2, 3, 4. Теперь мы дошли до 2 убавленных петелек. Сначала я вхожу в петлю самого джемпера и затем 2 раза под косичку. 3 петли мы набрали, и теперь нам надо добрать 12 петелек до плечевого шва, входя сначала под косичку, затем в петлю самого джемпера. И так 6 раз. 2, 3, 4, 5 и 6. В общей сложности у нас получилось набранных 38 петелек. И у нас остались петельки спинки. Смотрите, как мы поступаем здесь. А ряд, который у нас идет, вот ряд, который крайний остается на петле, и ряд крайний, соседний. С него мы поднимаем 2 вот так вот петли. То есть раз петля и петля чуть повыше. Первую петельку, которая чуть повыше, мы провязываем скрещенной лицевой. И следующие 2 петли, поднятую и первую петлю из 20 петелек открытых, я провязываю 2 петельки вместе за переднюю стеночку. Теперь довязываем оставшиеся петельки, пока просто провязываем их лицевыми до конца. Не провязывайте только последнюю петельку, 20-ю. Я дошла до последней недовязанной петли, 20-й. Смотрите, я ее пока не провязываю, вот так вот пересниму. И поступаю здесь точно так же. То есть с соседнего ряда я поднимаю 2 петли. 1 и 2. И первые 2 я провяжу вместе за заднюю стеночку, а следующую поднятую петлю я провяжу вот так вот скрещенной лицевой. То есть в общей сложности у меня здесь осталось по спинке 22 петли. 38 плюс 22, 60 петелек у нас осталось на горловину. Теперь нам нужно повесить маркировочек. И после этого мы начинаем вязать резиночку 1 на 1. Первый ряд мы провязываем полностью за переднюю стеночку. Эти ниточки можно подзавязать, чтобы они не убегали временно. Вот.
И продолжаем вязать. То есть первый ряд мы провязываем полностью за передние стеночки, а второй и последующие ряды мы уже с вами будем вязать лицевая за переднюю, а изнаночная за задние стеночки. То есть абсолютно точно так же, как мы вязали с вами вот эту резиночку снизу. Вязать можно на любую высоту, какая вам только понравится. Можно это сделать и с свитером, даже с отворотом, и джемпером, сделав горловину чуть пониже. И затем с вами встретимся уже в самом конце. Будем закрывать все петельки. После того, как вы связали резинку на нужную вам высоту, у меня провязано 8 рядов. Теперь я начинаю закрывать эластичным способом с помощью накидов. Первую петлю лицевую я провязываю, перед изнаночной я делаю накид от себя. Затем я вяжу изнаночную петлю и по очереди набрасываю накид и провязанную лицевую. Перед изнаночной я делаю накид к себе, вяжу лицевую и также поочередно набрасываю на нее накид и предыдущую петлю. Снова идет лицевая и накид я делаю от себя. Итак, поочередно делая перед лицевой накид к себе, а когда изнаночный, перед изнаночный накид от себя, мы провязываем все петли. Петельки можно не бояться затягивать при таком способе, так как способ достаточно эластичный. И мне очень нравится, что он хорошо держит саму резинку. После того, как мы закрыли все петельки, с помощью иглы мы завершаем вязание. Входим под косичку первой закрытой петли и возвращаемся в саму косичку последней закрытой петли. У нас при этом создается дополнительная петля, и только после этого мы с вами прячем кончики. После этого, как мы связали с вами горловину, мы переходим к вязанию рукавов. Рукава мы будем вязать от проймы вниз. Я свяжу сначала рукав самостоятельно, затем следующий рукав мы уже свяжем вместе с вами. Как я говорила, теперь мы приступаем к вязанию рукава. Левый рукавчик я уже связала, это будет просто также лицевая гладь и с манжетой из Ализа Миди в конце нашего вязания. То есть мы будем вязать от проймы вниз. Как вы помните, у нас 4 закрытых петельки на пройму. Набирать мы начнем с вами, вот смотрите, 1 петля, 2 петля, 3 и 4. Вот с 3 петли я начинаю набор. Я, конечно, понимаю, что очень плохо видно, но попытаемся с вами, так сказать, на ощупь это делать. 1 и 2 петлю набираем. 3 петля у меня идет, вот она, видите, вот с таким вот прогальчиком. Для этого я подцепаю полпетлю с самого джемпера и переднюю полупетлю вот этой косички кромочной петли. И вяжу, вот смотрите, она у меня выглядит как лицевая, вот эти 2 петельки, за переднюю стеночку, но я ее провязываю скрещенной лицевой за заднюю стеночку, чтобы убрать вот эту дырочку. И теперь начинается самое интересное, мы набирать будем с вами в косичку, вот в кромочные петельки, получается, от джемпера. Прибавлять мы будем 2 раза в каждую 8-ю петлю. То есть набираем в каждую сейчас петельку 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. И вот 8-я петля. Смотрите, ее мы не под 2 дужки кромочную подцепаем, а сначала подцепаем за заднюю дужку и затем от обе дужки. Так мы сделали прибавку. То есть из 8 петелек мы получили 9. И снова начинаем считать 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. И из 8 петли мы вяжем 2 петельки. Получается у нас
охрипла я что-то. 18 петелек плюс начальные 3 это 21 петля. И набирать продолжаем дальше. 4 петли. 1, 2, 3 и 4. То есть в общей сложности мы набрали с вами 25 петелек до плечевого шва. Теперь также спускаться мы будем вниз и также набирать будем 25 петелек. Смотрите, делаю я это все симметрично. То есть у нас закончилось с вами 4 петельками без прибавок, и я с них же начинаю набирать 1, 2, 3 и 4. И теперь вот я делать буду прибавку с первой петли. То есть в первую петлю у меня идет прибавочка. За заднюю стеночку я подцепаю петельку, затем только под обе. 1. То есть из первой петли я набрала 2 петли, но посчитаю ее как одну петлю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 и 8. И снова у нас прибавочка идет. И вяжем еще 8 петелек. Вместе вот считаю вот от этой петли. То есть в общей сложности у нас должно получиться 18 плюс 4. Так, 22 петли. Мы набрали 22 петельки. Теперь смотрите, мне осталось добрать 3 петли. 2 петли из проймы и 1 петельку из вот этого вот прогальчика. Смотрите, здесь также подцепаю теперь только вот так вот полупетлю внизу джемпера и полупетлю сверху джемпера. И вяжу также скрещенной лицевой. Видите, у меня как здесь за заднюю стеночку. Вот теперь я провязываю за переднюю стеночку. То есть делаю так, чтобы у меня получилась скрещенная лицевая, независимо от того, какие стеночки я петелек поднимаю. 1 петельку набрали, и нам осталось набрать 2 петельки уже непосредственно с проймы. Вот и все. Мы с вами набрали в общей сложности 50 петелек. Я повешу маркерочек с первого ряда. Очень удобно, если честно, с такой пряжей, именно со счетчиком вязать. Прям незаменимые. Вот. И вяжем мы теперь просто лицевой гладью. Как вы помните, это просто мы провязываем все петельки за переднюю стеночку. Вяжем так 6 рядов. И затем встречаемся с вами в 7 ряду. Я покажу, как делать убавочки. Убавочки у нас будут везде идентичные. Я также назову ряды и в какой последовательности мы эти убавления будем делать. У меня начинается 7 ряд. И смотрите, убавочки мы будем делать после первой петли и перед последней петлей в ряду. То есть за один ряд у нас будет уходить 2 петельки. В начале ряда вяжем петлю, затем провязываем 2 петельки за переднюю стеночку. Это мы сделали первую убавочку. Теперь довязываем ряд до конца, оставив непровязанными 3 петельки. В конце ряда 2 предпоследних петли мы переворачиваем так, чтобы их можно было связать за заднюю стеночку. Провязываем вместе и теперь вяжем последнюю петлю. То есть первая и последняя петелька, это петельки мы никогда не трогаем, только возле них делаем убавочки. У меня начинается 8 ряд. И теперь также продолжаем вязать убавочки. Теперь по рядам. Всего мы за весь рукав с вами убавим 20 петелек. То есть на манжету у нас останется с вами 30 петелек. В каком порядке мы их будем делать? 4 раза через каждые 6 рядов. Это 7, 13, 19, 25 ряды. Затем 5 раз через каждые 8 рядов. То есть 33, 41 и так далее. Вплоть до 65 ряда. Еще одну петлю мы убавим через 10 рядов. Это 75 ряду. Здесь чуть-чуть убавочки видно, которые мы провязываем за заднюю стеночку именно. Кстати, вот я что-то подумала, если такая вот плюшевая пряжа, в принципе, направление петелек не видно, можно было в конце ряда тоже за переднюю стеночку провязывать.
То есть вообще менее заметно будет убавочки, и как бы общий рисунок не будет нигде нарушен. Вот, в 75 ряду я сделаю еще убавочку, это 10-я убавка, и вяжу до 84 ряда. Затем мы будем переходить с вами на манжету, то есть берем ализе миди нашу и вяжем манжету, уже нигде ничего не убавляем. Вот. И закрывать будем петельки. Конечно, я с вами еще раз встречусь вот в этом месте, когда мы провяжем 84 ряда. И для вашего удобства, как всегда, я оставлю подсказки под видео, в каком ряду мы делаем убавление, чтобы вам не спутаться в подсчете. Вот. А пока продолжаем вязать и встречаемся уже в момент перехода на манжет. У меня провязано 84 ряда. Осталось всего лишь 30 петелек. И теперь я просто обрезаю ниточку. И буду вводить на манжет. Для этого можно также повесить маркировок любой. И начинаю вязать резиночку, лицевую и изнаночные петельки. Этот первый ряд резиночки мы вяжем полностью за переднюю стеночку. Затем также вяжем лицевую за переднюю, а изнаночную за заднюю, начиная со второго ряда. Всего я буду вязать 7 рядочков. И в 8 ряду я буду закрывать все петельки. После того, как мы провязали манжету, теперь я начинаю закрывать петельки. Закрывать я буду самым обычным способом, то есть накидывая предыдущую петлю провязанную. Смотрите, первую петельку я вяжу, затем вяжу вторую и набрасываю на нее предыдущую. Петельки я провязываю по рисунку, то есть где лицевая я вяжу лицевой, где изнаночная я провязываю изнаночную. И так доходим до конца ряда. Сильно петельки не затягивайте, чтобы не стягивала манжет. После того, как мы закрыли все петельки, с помощью иголочки мы завершаем вязание. Входим также под косичку первой закрытой петельки и возвращаемся в саму косичку последней закрытой петли. И после этого мы прячем уже все кончики. Затем вяжем второй рукав, если он у вас еще не связан. И на этом наш джемпер будет полностью готов. Такой мягкий, уютный и пушистый. Я еще не решила, как обычно все у меня решается впоследствии, но скорее всего у меня он такой ассоциируется, не знаю почему, с Новым годом. Скорее всего здесь будет присутствовать какая-либо аппликация, чтобы он не был таким вот пустоватым. А пока на этом я заканчиваю это видео. Всем до новых встреч, пока-пока!